Вітаю вас в ефірі. «Розмова на тему» 13.00 середа. і, Зазвичай цю годину в цей день ми говоримо про події, пов'язані з національними машинами Миколаївщини. І сьогодні у нас у студії знаходиться, знаходиться голова правління Ради національних товариств Миколаївської області Лаліта Каймаразова. Але Лаліта цього разу допомагатиме нам спілкуватись і ще одним гостем у нашій студії на ім'я Чак Маконел. Він є волонтером Корпусу Миру Сполучених Штатів Америки з двіті. 2008 до 2010 года. И э, мистер Макконел был спонсорящим на президентских и парламентских выборах в Украине Маглаеви за Крыма. Сегодня витаю вас у нашей студии. Здравствуйте. Э, очень рада Здравствуйте. вас видеть. Э, и очень приятно, что вот такая тема сегодня тоже продвигается, потому что мы говорим про национальное общество, а сегодня у нас такая всеукраинская тема, да. Все включились в последние события, которые происходили у нас в Украине. Всем это важно для всех это нужно, и вот надеюсь очень сегодня услышать что-то необычное и новое, по, ну, рассказывая про эти события, да, потому что нам кажется, что мы слышали уже все, но сегодня мы услышим взгляд со стороны. Очень рада впервые вас видеть в нашей студии, мистер Макконнелл. И для начала хочу немножко истории для наших зрителей, да, вот такой вот рассказать. В 40 лет вы проработали на телевидении. И сегодня вы, как у нас, представитель корпуса мира, вы волонтер. Хотя эти два года прошли, но они не прошли просто так для вас. Почему произошел этот переход? из журналистики, волонтерства I will что-то такие. Понимаю. Чуть-чуть русский. Только лет проведенных да в Украине, вот такие да. But um, извините, я немного говорю по русски, um, так английский. You will help. Okay. okay. So um, yes, I worked for 42 years. In television. Работает, mm -hmm. I loved the work, you mm -hmm. know. It's, you know, it's wonderful. I wonderful. Um, But after 42 years, I had done most of the things that I wanted to do. Работы, все, для, области, mm -hmm. mm -hmm. сфере, and it, it, was, mm -hmm. it was really time for me to... Но уже время пришло просто уйти как бы с, этой сферы жизни. It, it should be young people. This, this is a business for young people. So it это should это be you and not молодых me. людей. Уже молод, молодые люди пришли для... Да, uh, Хорошо, а почему вот такой переход из журналистики к волонтерству? Now you're a volunteer yeah. and why? why did you change? Yeah. Um, when you were a volunteer, um, The people that you work for are always very thankful for any work that you do. Um, sometimes you know when they pay you, they don't like what you do. So, so I enjoy doing work that people like and that they appreciate. But even more important.

Learn about Magilanka, and meet wonderful people. You can't do that in a job. You must be a volunteer to do those things. So that is why I was ready for a new phase of my life. Television was wonderful. Телевидение было хорошо, но сейчас как бы он открыт для новых каких-то, э, какой-то деятельности mm -hmm. в своей жизни. А, хорошо, а вот такая деятельность, как наблюдатель на выборах. Вы были наблюдателем в мае на президентских выборах, теперь вы были вы на выборах парламентских. Почему такая деятельность? Это доказывает, да, что он был наблюдателем на выборах. I think that it is very important for the world to know that your election was fair and correct. And one of the ways that the world can know that is if people come from around the world, then we just watch. <laughs> And we say we watched, we saw no problems. And we say that to the press. I think this is very important it's for Ukraine. So the world will know that Чтобы your election узнал, was fair. So that's why I do this. <laughs> You are for the fair. <laughs> yes, yes, I am for the fair. That is Ну, no, хорошая мотивация. <coughs> вот скажите, вы как uh, гражданин uh, Соединенных Штатов Америки, вы как журналист, uh, вы знаете много про выборы в uh, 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 Соединенных Штатах Америки, в вашей стране. Как относятся американцы к выборам, как это проходит у вас? To your election. No, to, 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 to our, our election. Yeah. Yes, to oh. the election of oh. you.

Это uh -huh. вот, вот смотрите, что сделал мой оппонент, и что он сделал неправильно. Он uh -huh. считает, что это неправильно, uh -huh. это не есть хорошо. Никто не может никому доверять в таком случае. Потому что оба кандидата говорят, он врет, он врет. Ну, тогда, в любом случае, они оба врут. And one of them will be our government. <laughs> so, uh, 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 I am not always proud of the way that politics works in my country. But yes, we have an election next week. <laughs> mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. The soon, yes? there is an election. On the USA? Um, let's see. one next tuesday. Mm -hmm. next tuesday yes. how are americans active in on election? one of the things that we do in our country that is unusual and interesting. А то, что вот обычно, ну не, не, привычно для Украины, но обычно для Америки, это... For many questions, we have a referendum. Для многих вопросов или проблем у них есть референдум. So in my state, I live in Oregon. В Орегоне, в котором он живет, um, это штат Америки. On Tuesday, по вторникам, we will decide if marijuana will be legal. Mm -hmm. Next Next Tuesday. следующий вторник они вот один, один из вопросов, которые выносится на референдум, будет ли so. марихуана легально издать oh. oh. Вопрос, который многих беспокоит не только в Америке. Uh. Но, uh. Вот выносится на референдум вот такой вот вопрос. Uh. Голосование. We will decide if um, men may marry men and women may, may, may marry she... women. Проблема вот этой геи, свадьбы между мужчинами, браками, однополые свадьбы, да, однополые браки, да. These referendum questions are particularly... Um, people fight about these referendum questions. Обычно сражаются вот такие вопросы. Questions that... The referendum question. Um, the marijuana yes, marijuana no. but друг mm -hmm. да? mm -hmm. miss mm -hmm. fight means uh, argue. Yeah. just the participants of the referendum. yes, everyone. well, <laughs> everyone has an opinion. <laughs> every, uh, everyone. Every, everyone. Um, or maybe they're just the, the problem, uh, problem questions. well, yes, the questions are, are big

У него mm -hmm. была возможность проголосовать перед тем, как он приехал в Украину. Out the ballot. Заполнил бюллетень, an ну, положил в конверт mm -hmm. и отправил. On election day, they will open all of the открытым. envelopes and count. Uh, uh, а его голос, А uh, Как uh, получит правительство доказательства, что это вы проголосовали, а не кто-то из ваших um, близких? Uh -huh. What? You, what is the evidence uh, for the commission that you, you voted against vote anyone? <laughs> there are two envelopes. You mark your ballot, and fold and it, put it in one, envelope. in one envelope. There is nothing on that envelope that shows your name. Uh -huh. Uh, it goes into a bigger envelope <laughs> where you sign. Mm -hmm. It goes to the election commission. They, they, look at the big envelope. they look at the big envelope. It matches? Okay. Throw that away. You and you. then all that's left is just a ballot, not mm -hmm. connected to a person. Uh -huh. Просто берите, бюллетень. не помеченный. Система ясна, но сложно ее представить в Украине, в принципе. <laughs> У нас ясно, на, что фейс-контроль не проходит, а так <laughs> очень много нужно доказывать, что это ты проголосовал. You Mail. Mm -hmm. Только в нескольких местах в Америке вот голосуют подобным образом. Most В основном машинная. You go on election day, but instead бумаги просто на кнопки нажимаете. Скажите, выборы в Украине. Uh, что, uh, что вы заметили для себя, что What отметили, что привлекло notice? ваше внимание? what did you observe what did you watch um, it pleased me to see young and old people voting um, it, in my country old people always vote В его стране пожилые люди всегда голосуют, Young not so much. но молодые не очень активно. So, um, Поэтому, когда и молодые голосуют, и пожилые голосуют, это приятно очень видеть. Каждом, на каждом избирательном участке есть информация о кандидате. It's very clear. Очень ясная, It's simple. простая. I can read a little. <laughs> but voters can read and understand. We don't do that in America. And I wish we did. Um, people are serious about voting here. Um, many times when I was watching at voting places, Но когда он наблюдал на избирательных участках за голосованием? Ну, очень были большие бюллетени, конечно. А, и голосующие сидели внимательно, все читали. И потом они шли в кабинку и... Ну, они думали о том, о чем они делают, что они делают, вернее. Oh. Приятно слышать, что э, есть что-то такое, что удивило приятным образом, что, может быть, захотелось что-то, чтобы отметить для себя, скажем так, что-то э, интересное, необычное. Э, э, вот еще такой вопрос, как вы считаете? Э, Активность по голосованию, вот как народ а, вот ну для сравнения, да, в Украине и в Америке насколько вот народ больше в, голосует, вот может быть больше количество по количеству людей именно. Do you mean we would say I will tell you, I was disappointed. Mm, um, about 50 to 55 percent of the in Ukraine. And it's like that in America. И, in in принципе, America. That's bad. <laughs> because, to because to not vote is to vote. Is to vote. Because if you do not vote, then someone else makes the decision. Um, it should be higher. Um, I am from outside, but it seems to me that this election was even more important. что эти выборы они даже были намного более важны, чем президентские. Потому что, ну по Конституции как бы у нас Верховная Рада имеет много очень полномочий. So Это были очень важные выборы, которые для решений будущее для Украины. So I wanted, I wanted Поэтому он хотел, бы, чтобы было больше людей, которые принимали бы участие. Я думаю, люди, которые ходят на голосование, они тоже хотят, чтобы больше людей принимало в этом участие. Да, ну что... как я, который человек, который голосовал, всегда голосую за гражданскую позицию. Совершенно верно. И действительно, немножечко расстраивает тот факт, что в Украине сейчас, во всяком случае, вот эти вот выборы, которые прошли, президентские, половинские, лишили возможности отказаться в, как бы так не проголосовать ни за одного кандидата. Но, mm -hmm. я думаю, люди понимают, что как бы это подталкивает все-таки принимать какие-то решения, все-таки выбирать. Но тем не менее нужно делать выбор, нужно приходить. Это очень важно. И, uh, It is very поскольку oh, время nice. нашей программы все-таки идет, я очень хочу успеть задать некоторые вопросы. Вы довольно долго работали именно в Николаеве, то есть изучили жизнь and, здесь, and скажем так. Это, это был ваш выбор приехать was в Николаев? To to Чем заинтересовала вас, вас Украина? Вообще? Um, when I was a Peace Corps volunteer, um, Peace Corps decided that I would come to nikolaev but mm -hmm. well, that was good luck for me um, i Nikolaev is very comfortable. Um... Уют, сказала, что, уютный. уютный, да, уютный город. Когда приезжаешь откуда-то um, из другого, все это странно. Everything is new and strange. Um, But the people that I met here were very На которых он встретил здесь, были очень доброжелательные. Um, they, um, would work with me with language. Они работали со мной над языком. And Um, I felt safe everywhere in the city. Mm -hmm. yeah. So I, I, I was lucky to be. And that's why I come back. back. That's why I come so, in Ukraine? Oh, why Ukraine? I think uh, my country was built 150 or 300 years ago. Ну его страна была строилась больше чем сто лет тому назад. I, I was not around. <laughs> ну как бы не совсем то далеко ушел. So I could not watch. А я не мог как бы наблюдать вот построение своей страны. But your country is building now. А ваша страна сейчас строится. And I could come and watch. Он мог, мог, мог приехать и все это наблюдать. And this is I think this is a very exciting time in the life of your country. You have done in 20 years what it took America a hundred years to do. There's still much to do. No a lot. A lot. Um, uh -huh. but there is a young generation in ukraine that is ready to do that work. and it's exciting for me to see that. And it's, every time i come back, there is something new that makes me think, wow, that's really good. Всегда, Возвращается, потому что это для него какая-то такая смелость. Воодушевляет. Да. Um, ну, интересно слышать такую мысль. И, It's interesting to hear, uh, и приятно, you and что именно такие эмоции побуждают uh, людей посещать Украину. And this, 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 this emotions, uh, Um, make you come to Ukraine. Mm -hmm. <laughs> um, я, в принципе, слышала много разных uh, причин, почему люди приезжают в Украину. Uh, и не только американцы, uh, uh, люди из разных стран. Но вот mm -hmm. такую причину я э, слышу впервые, But и это мудрая, to to мудрая причина. It's the first reason our presenter heard. Oh, my, the first reason that I came to Ukraine? Um, your, your reason to come Your reason to come to Ukraine uh, it's an unusual reason. Oh, well. <laughs> because for others, for other foreigners there are, there are other reasons. It's my reason. <laughs> it mudre, uh, mudre these are wise words. О, oh, well, thank you. It is what I think. <laughs> Спасибо да вам. Что -то, что он <laughs> uh, наша программа уже uh, практически подошла к своему завершению, uh, и я очень благодарна вам за то, что вы сегодня пришли. И, uh, конечно, я не успела задать все вопросы, которые у меня были к вам, но um, я надеюсь. Но okay. But our program is over. <laughs> почти да. is almost uh, over. Я надеюсь, что будут еще причины для вашего визита uh, в Украину в Николаев. И yes. вы снова придете к нам But... в студию с новыми эмоциями. Um, yes. Поделитесь своими uh, наблюдениями и. About Ukraine and There will Nikolai. be more <laughs> Уверена и да, конечно. Я надеюсь, что у меня останутся такие же впечатления. У меня будет еще огромное количество вопросов, которые захочу задавать вам снова и снова. И, и сейчас я хочу, Лолита, к вам обратиться. Несмотря на такие погоды, да, как говорят у нас, все равно идет время, когда у нас происходят традиционные прекрасные вещи. И скоро в Николаеве вот будут они происходить. И хочется, чтобы вы сказали несколько слов о фестивале «Дружба», который очень любят Николаевцы. Скажите, как это будет, как это всё в этом году? Да, в этом году наш фестиваль национальных культур дружбы пройдет 15 ноября. Uh -huh. Пройдет он в Областном дворце культуры, но традиционно мы не меняем место его проведения. Всегда большой зал, уютный, красивый, который собирает много людей. Ну, к сожалению, в этом году это будет только один день фестиваля, потому что из-за финансовых возможностей. Но надеемся, что на фестиваль приедет наш традиционный участник, это народный ансамбль грузинского танца Сакартвелла, потому что каждый год он к нам приезжает, и каждый год он зажигает просто фестиваль. Всех с удовольствием приглашаем 15 ноября в областной дворец культуры в 15 часов начала программы. Постарались мы сделать фестиваль в этом году таким же разнообразным, как и в прошлом. Это будет в 15.00 будет открытие, откроется фестиваль выставкой национально-культурных, выставкой и, национально и презентацией национально-культурных обществ. Будем также рисовать большую скатерть мира. Это тоже традиционно, все любят очень их подключаем, также и всех наших гостей, тоже наших зрителей, которые придут к нам на фестиваль подключиться к этому действу. То а, есть, все, что мы ну, любим, и... будет да. просто будет в один день. Просто будет в один день. А потом у нас будет большой концерт. Может быть, к нам приедут еще коллективы? Очень хотелось бы, ну, но приходите, это всегда ярко, это всегда колоритно. Дружба, она это погода, дружба. Погоду. дружба. Да, это это дружба. очень приятно, несмотря за, э, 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 на то, что смещаются сроки проведения, но все равно он будет. Это самое главное. Все равно он будет. Э, мы не могли отказаться, мы хотели как бы. Нет, нет, не видели так. Просто, ну. Мы не можем. Да. Большое вам спасибо за то, что вы пришли к нам, принесли. Інтересної новості, і 15 ноября в 15.00 ми в водикам. Очень просто запомніть: 15-15. <laughs> Дякую да. вам большое. thank you very much. І глядачам також дякуємо за увагу. З нами цікаво, з нами незвичайно цікаво. Тож приєднуйтесь до нас що ефіру, дивіться наші програми і будете отримувати найтеплішу, найприємнішу і найцікавішу інформацію. Дякую вам ще раз, будьте щасливими, до наступних зустрічей. Tchau,